но ну, мы в основном пользовались теми разработками, которые уже есть в интернете, просто Дальше, пытались... Которые как... вообще доступны, на самом деле. Скомпоновать. Mm, то есть своими там, силами, так? Специалист окинул взором. Профессионально. Вот. В дальнейшем, если будет ну, предложение, как это поменять, какое-то другое, может, более конкретное наполнение дать, этой брошюре, ну, мы сразу все будем менять, будем потому что мы просто хотим, чтобы она была востребована, чтобы она была актуально полезна. Организация «Дети кризиса» и профсоюз, независимый студенческий профсоюз «Прямое, прямое действие» ищет э, людей, которые, которые хотят стать юристами в будущем, которые хотят получить практику, и нам очень необходимы люди, э, которые хотят научиться разбираться э, в э, законодательстве, которые хотят э, научиться критиковать законодательные инициативы, какие-то законопроекты и так далее. Потому что этого реально такой практики в Украине, в Хмельницком в частности, не хватает. Просто. Показывает актуальность и важность вопроса. И, видимо, надо делать второй, как бы, этап. Второй там, раз. Да, я Нет, Сколько было листовок? И тому подобное. Листовок было немного, около там, пол, ну и вот там особенно популярность использовали сегодня среди представителей мужской части студентов и школьников. На, на самом деле, ну, примеров куча. Буквально там, не знаю, на прошлой неделе Дениса пытались задержать по просто, просто, просто так, там, не представившись, не, не, да, не, не приняв не, не документы. Ну, довольно на самом деле, на каждом шагу было встречается так, очень часто, шоны, типа, ну, ну, ну да, такое как какое-то да. неадекватное просто поведение там, да. ну, работников правоохранительных органов, да. когда человека да. просто да. вот ловят, там, останавливают, когда человек идет по своим делам, допустим. Ну, вот я заходил в аптеку, там мне нужно было э, разменять деньги. Вот. Э, ребята там, видимо, искали, там, я не знаю, наркоманов там, или кого они искали. Я только выхожу из аптеки, ко мне вот так, а, ну, стоять, иди сюда, ну, как настоящий бандит, понимаете, то есть, это уже, ну, встает смешно просто, вот это слово, апачик, которое использовано здесь в листовке, как бы, ну, оно вполне соответствует реалиям, потому что, ну, милиционеры себя ведут, как, ну, как бандиты, то есть, ну, я попросил предъявить документы, и тогда ребята спихнули, что я, ну, не наркоман там, никакой не злодей, что у меня есть там грамм какой-то, ну, соображения вот, и ну, отпустили меня со словами Бучара, там Копняком по ноге, то есть вот. И, ну, и такое, я уверен, что не со мной одним происходит, когда ну, милиционер вместо действительных там, ну, правонарушителей бандитов ловит нормаль... ну, людей, обыкновенных нормальных людей, и ну, каким-то образом там, э, ну, давлеет над людьми, пытается доказать там, свою силу, потому что у него есть там удостоверение. Вот и все. Вот. И собственно этому и посвящена акция, по крайней мере, ну, на таком уровне локальном, как бы э, обыденном. Знать, как себя вести в случае э, неправомерного поведения э, работника медицины. Вот и все. Остаивать их защищать. И, и, и речь идет просто о том, ну, о повышении ну, элементарной грамотности. Иметь с собой бумажку, где есть перечень законов, описывающих ваши права, я думаю, всегда можно. Это не струднит. Это... это... Машка не обременит карман, она полезна.